Так, у Сонаты проблемка возникла при повороте руля. Стали слышны такие легкие глухие стуки. Что это значит? Значит, что с рулевым наконечником что-то там шаровой, видимо. Ну, либо еще что-то там. Ну, вот, в общем, в данном случае сразу ехать к официалу, в таком случае к официалу, к дилеру, записываться на гарантию смысла нет. Не, ну смысл есть, но это опасно делать, потому что в таком случае они могут либо просто сказать, там, не знаю, мы не слышим, там, в пределах допусков, все. Они очень не любят гарантийные случаи, очень не любят ремонтировать по гарантии, поэтому они попытаются отправить вас обратно просто. Они либо сразу скажут, что когда там колесо отвалится, тогда и приезжайте. Либо они скажут, сейчас мы сделаем диагностику ходовой. Если мы ничего там не найдем, то с вас там слупят 1500 за диагностику. Вот, и скорее всего, с большой вероятностью так и будет, что они там ничего не найдут. Скажут все в пределах допусков. Вот, в такой ситуации самый лучший вариант — это поехать в какой-нибудь сторонний сервис, ну такой крупный. Вот я приехал, сервис, специализирующийся на корейских автомобилях, такой большой. Здесь я сделаю дешевую диагностику, где мне напишут причину, где мне напишут, что требуется для ремонта. Проведу диагностику, и уже с этой бумажкой я заявлюсь к дилеру. Если там действительно требуется ремонт, то им будет сложно отвертеться, когда я им покажу такую бумажку. Вот. Но здесь еще неизвестно, потому что пробег 25 тысяч, и будет ли гарантия на такие наконечники на таком пробеге. То есть, возможно, уже оно не подпадает под гарантию. Ну ладно, посмотрим. Поднимают машинку. Стук идет с левого колеса, как я слышу. Ну, сейчас вот посмотрим, что там не так может быть. Не можем найти проблему. Щелчок слышно, а что это непонятно. Сейчас покрутит еще. Сход-развал, что ли, решили проверить. Ну, в общем, долго искали причину такого глухого стука. Подняли потом на другом стенде. В общем, выяснилось, что это когда из крайнего права в крайнее левое положение как бы вся машина вот так перекладывается, то защита двигателя, нижняя такая пластина, которая на болтах прикручена, она такой издает легкий звук. То есть где-то в креплении болтов там идет какое-то микродвижение такое, и она как бы раз, и этот болт соскакивает там на миллиметр в другую сторону. То есть звук издает защита двигателя, а по ходовой там все нормально. Никаких люфтов, ничего ремонтировать и не надо. Вот. Ну и правильно, что я сразу к дилеру не поехал, потому что это там все надолго сразу было бы там. Через неделю-две бы меня записали на диагностику. Я время 4 километра. Полдня сидел там, ждал все это. Они бы ничего не нашли, написали бы какую-нибудь ерунду там. Потому что они бы так дотошно разбираться не стали. Они просто посмотрели. Я бы так и ездил с этим звуком и не понимал, откуда он берется.
А так как бы здесь ничего не поделаешь. Вот, то есть все в порядке, можно дальше ездить. Но звук он такой, там надо прислушиваться, то есть еще не каждый услышит. Так что окей. Ну да, кстати, у официала они бы с меня содрали, я не знаю, больше 1000 там за диагностику ходовой. Это ж официалы, там все по таким ценам. Потому что как бы все в порядке получается. Вот, а я приехал жаловаться по гарантии. Если бы там был гарантийный случай, то диагностика была бы бесплатна. А так вот я бы сейчас выехал от официалов, заплатив при этом там от 1000 рублей за диагностику ходовой. Так правильно я сделал, что поехал в сторонний сервис сперва. Тут всего у них акция, диагностика ходовой 50 рублей. То есть 50 рублей всего лишь отдал. И вот выяснилось, что проблем нет.